Возможности применения плазмотерапии при акне. Снова вопрос от наших читателей. Наиболее перспективным применением плазмотерапии будет папулопустулезная форма акне и постакне осложнения. Какие эффекты и что мы ожидаем в данной ситуации? Первое. Благодаря биохимическому составу плазмы, наличию антибактериальных пептидов, это будет антибактериальный эффект. То есть мы имеем папулопустулезную форму, воспалительный компонент, наличие сапрофитной микрофлоры, стафилококки, коренобактерии, и благодаря этому будет некий такой антибактериальный эффект. Далее, иммуномодулирующий эффект. За счет наличия иммуноглобулинов 5 классов мы улучшаем локальную резистентность, мы потенцируем местный иммунитет и таким образом, опять же, снижаем воспалительный процесс. Противовоспалительный эффект за счет наличия противовоспалительных цитокинов и благодаря тем же микроэлементам, витаминам, минералам, микроэлементам, которые будут участвовать в различных биохимических реакциях, стабилизируя патологические процессы. Мы можем использовать PRP-терапию инъекционным способом, вводя ее в зоне рядом с элементами воспаления, либо подвоспалительные элементы, а также использовать форму плазмы PRF. Из данных двух клинических форм и разновидностей плазмотерапии PRF будет предпочтительной. Почему? Потому что PRF будет осуществлять более локальное, целенаправленное действие. Вводя непосредственно PRF в зону патологического процесса, он полимеризуется и локализуется в этом месте, осуществляя таргетное воздействие на все звенья патологического процесса. Я Иванищев Владимир, тренер компании Аплазма, врач-дерматолог высшей категории, трихолог, научный сотрудник Института геронтологии имени Чеботарева. В практической медицине я работаю уже порядка 30 лет. Из них около 10 лет занимаюсь эстетической медициной, обучаю методике плазмотерапии, применению методики плазмотерапии в трихологии. Научной деятельностью занимаюсь около 10 лет, и сфера моих научных интересов лежит в плоскости антивозрастной медицины, сохранению молодости кожи и продления здоровья и долголетия организма. Коллеги, если вы хотите узнать подробнее о методике плазмотерапии, которую вы будете использовать в своей практике, пишите нам в комментариях вопросы, которые вам интересны, и темы, которые актуальны непосредственно для вас в вашей непосредственной деятельности. Благодарю всех вас за активность. Подписывайтесь на наш канал Аплазма для того, чтобы не пропустить новые, свежие, интересные выпуски.